считаем недопустимым 20-летию независимости Украины. В канун такого праздника говорит о независимости страны, когда лидер оппозиции в Украине будет находиться за решеткой. Это ставит под сомнение европейский выбор Украины сегодня, это ставит под сомнение перспективы Украины как экономически независимого европейского интегрированного государства. Скорее всего, в результате таких действий которые сегодня происходят в Киеве, мы не получим ни на следующего транша кредитной МВ в августе месяце. И под сомнением стоит вступление в зону свободной торговли в сентябре месяце, когда должен был проходить финальный раунд переговоров. Поэтому сегодня мы также встречаемся с представителями политических партий, оппозиционных партий. Вчера в Виннице мы создали комитет сопротивления диктатуре, который был создан всеукраинскими партиями в Киеве в понедельник. Вчера был создан Винница. Сегодня мы будем инициировать непосредственно такую организацию. Здесь, в Кмельнинском, для того, чтобы максимально координировать действия, чтобы максимально можно было сегодня применить все необходимые механизмы по защите Юлии Тимошенко и, по большому счету, мы понимаем, защите демократического пути развития Украины в целом.